Ебанутые, блядь. Что там? Да вот это есть. На еще раз. На. Эх вы, блядь, долбоебки! Между прочим, ты могла бы объявлять это вот этим омерзительным голосом. Съебывайся быстрее. Вот, смотри. Стоп! Ой! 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 Что он делал-то? Что он делал-то? Красоте! Отъезжай! Отъезжай! Тихо, не ори. Не ори.
Кривая, говоришь? Да. Ебать. Однажды утром ты проснешься и увидишь Европа Плюс чат. Лучшие треки недели по версии Европа Плюс в твоем телевизоре. Голосуй на europaplus.ru и смотри. Дурак, что ли, блин? Лампу сломать. Как? Я говорю, папа, я тебя жду в 6 утра. Сын говорит, а не придет, он вчера порол. Папа с Будуна бегом ко мне, всегда его ревновал ко мне, не знаю почему. Папа прибежал, мы с ним хуяк, пугал, говорит, уходи. Поверните налево. Пьяная, что ли? Видела? Опа. Ё-моё. Гостеприимство сделают ваше пребывание в гостинице незабываемым.
вообще дебил. Пиздец. Есть, на, сейчас пошел в жопу, идиот. Хорошо. Твою мать-то. Мишуле, Живой нет. Татьяне Михайловне и пожелание всем хороших выходных от Настенок и Напушкин. Также с днем рождения. Тихо. Паны чуть-чуть. Блять! Бах! Да ну нахуй. Красава! Витка, как тебя угораздило-то, а? Это ж какие переживания теперь у тебя начнутся. Ой! Ой! Валера! Назад! Твою мать, а? Не успел я. Ой, блин, ой, блядь! Что? Сашка! Куда не поедешь. В обратную сторону я не знаю, какой дорогой поедешь. Так что подумайте. Может, как раз малым дадите отдохнуть. Ну понял, ладно, Оба-на. спасибо. Ой, блядь. Куда он прям? Где-то нашел. Пиздец. Ёбаный случай. Что-то плохо слышно. У него тормозов нету вообще в натуре, походу. Тормозов нет, да. Воняет тормозами. Обалдеть. Хоть не сбил никого. Он говорит, Нихуя себе. А там что взрывоопасного нет? Как ебанешь? бетон, блядь, А бетон? разворачивайся. Чувак, вылезай, или подойдем. Это коммерсант, речь идет. Внешнее питание. И теперь, если все зрители Триколор ТВ выстроятся на экваторе, то они пойдут уже на второй виток вокруг земного шара. Это здорово. Подключайся.
Осталось, и он решил на эти деньги купить квартиру. Ой, квартиру, машину. Ой, мама мия. Акима может быть наш подконтрольный, он головой не может. Это который сейчас промчался. Вот это промчался, тот, бля, поворотник включил, бля, поворачивать нахуй, бля. Агитаун дарит вам 5 бесплатных развлечений в сентябре. При единовременном пополнении карточки от 900 рублей по 31 августа 2013 года. ТРК Голден Парк и сердце Сан-Сити. На, ну. Это пассажирская газель? Да. Ну куда ты едешь, Максим? Осторожно. Сиди в машине. Да. Поехал. Вот теперь возле моста, смотри. Притормози, притормози. Смотри, смотри. Ну нахуй! Урод! Долбоёб, куда ты смотришь, блядь? Уже светофор снес на уже. А не бойся, чё, блядь, чё? Боитесь-то? Вы чё так испугались? А зачем вы пугаетесь? Да правда что? Твою мать! Чем еще баня? Армения смурнел куза баня.
Ух ты, бля! Продолжайте движение 3 километра. Да, есть. Данька, слава богу, это не мы были. Есть. О, да. На, офигеть. Офигеть. Система. Какой у вас там? Ёх! Вот паразит такой, а! Далеко уехал. Идиот! Охуеть, блядь. Это что это было, блядь? В творчестве Modern Talking особенно отмечают схожесть названий синглов из второго альбома, так сказать, старого периода Sherry Sherry Lady и нового периода Sexy Sexy Lover. Красава. Блять, ебаный в рот, урод, придурок, блять. На нахуй, готов, сука. Придурок, блядь. Блять. Не читал, ой, кошмар. Ну что ж ты, куда ж ты? Нихуя, блядь. Блядь, сука.
Вот. Ай! Едем. Ты, конечно. Ну, вон и стоят, глянь. Стенки стоят. Блядь! Ёб твою мать! Да куда меня хуй занес? Распространенный способ – это газификация. В плюсах, минусах и подводных камнях такой системы отопления разбирался мой район. А у меня на этом о газетах все. Через О боже. Ты хоть на велике куда? Ёб твою мать. Авария! Дебилы, бля. Авария! Все, блядь! Ты, блядь, какая, а? ряды проводилась в течение 2 лет Министерством регионального развития России во взаимодействии с Российским союзом инженеров, а также с привлечением Госстроя, Роспотребнадзора и МГУ имени Ломоносова. Его итогом больной, блядь, генеральный рейтинг, привлекательность.
Ты чё, олень, блядь? Мама, бедный. Сейчас, подожди. Оказывай помощь. Я говорю, где пас? Я вижу. Пизда нахуй. Заигрался. Взял, подставил. По морде чайником. Пидорас! И когда человек настолько похуистично вот к этому относится, блин, ну, на мой взгляд, это... Вот. Так, ладно, слушай, давай. Ну, пока. Да, давай, пока. Блядь, я мамашу, блядь. О! Есть, блядь, готовый. О, смотри, видишь? Что? О, молодец! Молодец! Как мама чихаешь. Ебать! Ну, пиздец.
30 перекидать так, придумать, чтобы вместилось 18 тележек. Сука. Нас уже жить. Ты что делаешь? Ты охуел, что ли? Нас уже жить. Ты охуел, что ли? Слышь? Олень. Блядь. Ой, боже мой, боже мой, боже мой. Дура. Вот как Что она дура, она на пешеходном переходе. Ну, так она же видела, что это. Сколько времени ты не нашел раньше? Блядь! Ёб твою дурака, мать, а! Блядь, Так быстрее! блядина ты ебаная нахуй, тварь, блядь, сука. Блять. Есть. Ай, блядина ебаная! Куда ты едешь, уебок, блядь? Долбоеб ебаный, блядь! Сука, дебил, блядь! Я тебе перезвоню, нахуй! Блять, ну вы чего? Ёбаный, блять, ты шо ебанутый, блять? Я сама
Ёла, блядь. Не вставала, блядь. Ёб твою мать, это он специально нахуй сделал, блядь, да? Это вот. Блять. Тяжелый танк немецкий или нихуя авария, батя. Я туда заколебался. А, есть, блядь. Гражданине. Там, что он свидетельствует, а они ему за это там делают его свидетелем. Там идут навстречу, там небольшой срок только за бродяжничество. Блядь. Браво, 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 сдавай аккуратно только. Стой, молодец. Умничка, все. Стой, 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 стой. Блядь, нахуй, ёбаный. Там эвакуатор ты можешь потащить туда. Что-то ни разу не показывал у него этот. Ой! Опа! Ой, ой. Ланчер, 9. Мама, что-то порёшь. Кричите.
Меня-то хоть не зацепили. Водосеё выпустить одну в день. Ну ладно, пусть за полцены ее продать там, за 2 трёх. Фига себе. Ё-моё. Ох, твою мать, ничего себе. Ой, блин, улетел. Ой, кошмар какой. Ты что нахуй, бля? Бля. Не могу ты, бля. Смотри, что нахуй. Мы вот рыбу сырую, так тут же везешь, чтобы не прорвать. Куда кладем? О, блин. Что делать? Помогать. Заела. Да не думаю. Придурок. Придурок. Без 13 минут. Все. Молодец. Вот зараза, вот зараза. Прими.
боком. Зая! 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 Зая, ё-моё, да что происходит? Это вот такая вот фигня бывает, кис. Нихуя. Сука. Гандон, блядь. Вали нахуй отсюда!